Я считаю, что в 77 лет я в целом выгляжу неплохо. Лишь чуток мой портит вид отсутствие на нижней челюсти зубов. И хотя пословица, когда в хвосте начало, то в голове мочало, известно со времен царя Гороха. Что на земле ее никто понять не смог. Я свои последние два зуба отдать заклад готов. И не боюсь этот заклад проиграть. Кстати, вряд ли кто-то со мной будет спорить на эту тему.